Всем привет, и то, что уже было 9 мая, меня не волнует. Я буду говорить о пленэре. Начнем с того, что у меня забрали телефон на фотосессии, и благодаря моим подружкам они сняли с себя. Но это было весело. Что мы делали? Мы, как всегда, рисовали народ и все, что было. Хоть я ненавижу рисовать людей. Нам было скучно, поэтому встали и пошли за шашлыком. Это было очень вкусно. Потом стало солнечно. Я начала фотографировать все, что подряд. В итоге нас отпустили. Спасибо, что потратили пару секунд на меня.